которые дают российскому руководству такие э, предложения, когда газ получается в Украину дешевле получить, если сначала отправить его в Германию, а потом получить из Германии сюда. Понятно, что газ так не идет, что идет замещение, но тем не менее цена на газ получается дешевле. А вот давайте добавлю, кстати, интересную ситуацию. У нас договор с Россией по газу был подписан до 2015 года. 50 долларов в одностороннем порядке как говорят нам расторгла его Украина но ну, не Украина конкретно а расторгла конкретно Виктор э, Ющенко. Ющенко да он же расторг его Ющенко и, и Тимошенко. и эти машины Теперь означает, мы стали заложниками башка. этой ситуации то есть в которую мы сами попали то есть Ющенко нас как бы сказать выставил в неправильном ресурсе режиме создал большую проблему а теперь действительно развязать эту проблему очень и очень сложно ну я бы позвольте добавить вот как сказал карл маркс Политика ⁇ это концентрированное выражение экономики. И вот политика России была связана с определенным давлением на Украину в газовых вопросах. Но ситуация меняется. Украина задекларировала свое, свой путь в Евросоюз. И тон России тоже меняется. Они сейчас приезжают и делают выгодные предложения для того, чтобы удержать Россию в векторе своего влияния. Украина, Украина. Украина. виноват. Но если вера этим заверениям, если раньше мы видели обман с этой стороны, думаю, нужно не путать правительство России и российский народ. Господи, еще вы, один пожалуйста. момент, важный момент. Давайте одну господин, скажут, Очень важно. Важно. важный момент. Пожалуйста. Проблема состоит не только со стороны России. Ведь мы сейчас не говорили об украинских ошибках, а нам это не зазорно сказать. И мы знаем, что был случай, когда Украина имела 20 бомбардировщиков Ту-160, за которые Россия предлагала нам по 25 да. миллионов долларов за каждый. Верно. Мы часть из этих бомбардировщиков продали другим странам, не буду говорить каким, по значительно более низкой цене. Первое. Мы нанесли экономический урон сами себе и нанесли вред нашим партнерам. стратегическим партнерским взаимоотношениям с Россией. Это первое. Потом Украина продала приющенко, понятно, что это не народ Украины, но тогда именно власть Украины продала секреты по авиационным разработкам, по другим моделям. Был продан... Ту-33 истребитель, проданы были военные секреты. Понятно, что у России были тогда претензии к нам, но это было при прошлой команде. И та власть, которая сегодня, она гораздо более последовательна и строит добрососедские отношения, как с Россией, так и с нашими друзьями и соседями на Западе. Пожалуйста. Абсолютно. В этом направлении я хотел бы коротко осветить один аспект. У нас, значит, Европейский Союз и Россия имеют очень глубокое партнерство тоже, модернизации. Офис э «Газпрома» в центре Берлина. Да, мы тоже с Россией не начинаем с нуля. 20 лет уже есть...

И это, наверное, тоже будет... С мы мы ни, в как, ни в коем случае хотим противопоставить Украину с Россией. Это не наш, наша цель, это партнерство из Украины, глубокое из России. Я скажу, что и действующая власть в Украине ни в коем случае не противопоставляет европейский вектор и восточный. Остается не так много времени для нашей программы. Я хочу, чтобы мы на последний вопрос ответили. Прогноз, хотя прогнозы дело неблагодарное, тем не менее, как вы считаете, господин консул, сколько времени понадобится Украине, чтобы стать полноправным членом Евросоюза? Ну, это уже надо посмотреть, быть <Demonissant> ähm, профет, я не профет. Ну, я думаю, это, ну, надо честно говорить, это не против... процесс, это длинный Но, как я сказал в начале, Украина совершенно на правильном пути, и здесь люди с очень сильным характером и силой, и я думаю, что это будет еще в нашем поколении. Николай Николаевич. Турция сколько уже? Более 20 лет, не может стать, так? Или сколько? Она кандидат, имеет официальный да, статус кандидата. кандидат, кандидат да. Но, но не член. Но это... да. Польша, невзирая на очень такие благоприятные и широкие возможности и обоюдное стремление, тоже процесс затянулся почти до 10 лет. Сколько? 7 или 9 лет было. Думаю, что если мы подпишем договор об ассоциации э, за ближайшие пять лет, я не думаю, что мы станем членами Европейского союза. Это мне кажется просто нереально, надо смотреть э, правде в глаза. И то, что после того, как мы подпишем договор в саммите, мы можем что, хорошо, это отпраздновать, мы можем видеть э, новый, э, более э, качественный путь развития, но завтра ничего не изменится. Помните, когда Ющенко сказал: "Вы завтра прокинетесь в новой державе"? Не надо себя обманывать, не надо обманывать никого другого. Мы не продвигаемся. Все зависит от нас, как мы будем интенсивно работать, как мы слаженно в этом плане, в этом направлении будем двигаться. Владимирович. Мы сказали, что 10 лет назад Польша вступала в Евросоюз. Вот, глядя на то, как сегодня живут поляки, я вижу, да, там не очень много дорогих автомобилей. Это автомобили среднего класса. Но я вижу пожилых людей, которые хорошо одеты, которые отдыхают, прогуливаются, смеются и улыбаются друг другу. Я бы хотел, чтобы мои родители жили такой жизнью, чтобы я жил такой жизнью, чтобы мои дети имели возможность получить работу и образование в Европе, сколько бы ни было времени. Владислав. Вы знаете, насколько затянется процесс евроинтеграции Украины или насколько быстро он пройдет, зависит от э, нескольких факторов. И самый главный фактор ⁇ это кто будет вести Украину в Евросоюз. Я вижу, что работая с Виктором Федоровичем Януковичем вместе в одной команде, я вижу, что это человек, который умеет добиваться результатов. Я помню, как, будучи еще губернатором Донецкой области, Виктор Федорович переломал ситуацию с бартером, которым тогда выплачивались и зарплаты, и все. Он, он поставил жестко вопрос, что переходим и платим людям зарплату. И все предприятия тяжело, не тяжело, переломили ситуацию, начали платить зарплату и вытащили всю Украину. Дальше я знаю, как он может работать и как четко и жестко ставить цели и задачи. Я думаю, что под руководством Виктора Федоровича, мы смогли бы евроинтегрироваться гораздо быстрее. Это сигнал и для наших западных коллег, и для наших земляков в Донбассе. Я уверен, что работая под руководством Виктора Федоровича, с ним в одной команде, мы сможем сделать этот путь гораздо быстрее. Спасибо всем участникам нашей программы, спасибо вам, уважаемые телезрители. И какие бы выводы вы ни сделали из сегодняшнего разговора, вы должны помнить, что Евросоюз ⁇ это полмиллиарда жителей планеты, это четверть суперсовременной мировой экономики, это чистая экология, это качественное образование и здравоохранение, но главное ⁇ это права и свободы гражданина. Всего вам доброго. До свидания.